Тоже по традиции. Я приехала с работы. Я снимаю видео. Ужин. Тебя сниму. Ужин. Я приехала с работы. А, вот так вот, да, убери фонарик, будет видно эти. Картошка на плите горячей и надо подальше. Ну ты убери фонарик, да я. Убери его вообще, выключай. Не видно так. Какой-то свет мешает. Вон тот прожектор. А, прожектор. Ой, я такая голодная, я вот так устала сегодня. Пойдем? Все, я пошла раздеваться. Картошку надо хочу. Я пойду это умоюсь. Там Матвей вымыл миску. Все.